Добрый день, братья и сестры. Мы продолжаем размышлять над Словом Господним. В Откровении 3 глава 20 стих сказано: «Все стою у дверей и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерить с ним, и он со мною». Все мы с вами когда-нибудь или читали, или слышали этот стих. Мы все хорошо понимаем, что Господь стучит в наше сердце для того, чтобы мы открыли дверь и впустили Его. В «Желании веков», страница 161, написано: «Никто не может своими силами освободиться от рабства пороков, овладевших сердцем. Только Христос может очистить храм души. Но Он не желает войти к нам непрошенным гостем. Он входит в сердце не так, как вошел в древний храм». Мы все помним, как он вошел в древний храм, чтобы очистить его. Но здесь нужно проявить какое-то усилие для того, чтобы Христос мог войти. Все мы с вами когда-нибудь видели интерпретацию картины, когда стоит Христос перед дверью и стучит в дверь. Все мы видели эту картину. Как-то одному художнику пришла эта мысль нарисовать такую картину. Это была самая первая картина из множества теперь существующих, когда он нарисовал. И после этого, когда он ее нарисовал, он пригласил друга, чтобы он спросил, узнать, что думает друг об этой картине. Друг очень впечатлился этой картиной и сказал: действительно очень хорошая картина, только есть одна неточность. Художник спросил: какая это неточность? И друг ответил: дело в том, что ты не нарисовал ручку, за которой должен был бы взяться Христос. На что художник сказал: она здесь и не должна быть, потому что дверь открывается изнутри. В этом вся загвоздка. Дверь, в которую должен войти Христос, открывается с нашей стороны. Мы должны открыть эту дверь. Мы должны услышать этот стук, мы должны расчистить проход от наших эгоизма, тщеславия, гордыни, других вещей, чтобы гость мог войти, услышать, расчистить и открыть эту дверь, когда к нам постучится Христос. Но много ли задавали из нас своим вопросом: а как Христос стучится в дверь? Опять же, вернемся к «Желанию веков», на этот раз страница 489, где написано: «Каждое предубеждение, обличение и настойчивый призыв в Слове Божьем или через Его вестников – это стук в дверь сердца. Это голос Иисуса, который просит впустить Его. Если человек раз за разом оставляет этот стук без внимания, желание открыть дверь у него ослабевает. Если мы сегодня пренебрегаем влиянием Святого Духа, завтра оно будет слабее, сердце становится менее впечатлительным, и на беду свою человек забывает, что жизнь коротка, а за ней простирается необъятная вечность. Мы будем осуждены на небесном суде не потому, что заблуждались, но потому, что пренебрегли данным небом возможности познать истину. Поэтому, когда мы читаем Слово Божие, когда мы слышим проповеди или еще что-то подобное, и Дух Божий работает над нашим сердцем, и мы понимаем, что это Слово к нам, мы не должны пренебрегать этим Словом, открывать наше сердце для этого Слова, чтобы Христос через Духа Святого вошел в наше сердце и преобразил нас. Это надо делать постоянно. А Господу за все слава пусть будет. Аминь.